haven't seen you for a while. It's good to have you back. Я тоже рада вернуться, Хлоя. Ну что? Accessing the story chart. Что у нас там с заложницей? 94%. Так. Мне здесь осталось открыть вот этот вариант, который я хз чё там. И просто после солгать вы не завоевали его доверие. То есть дважды пройти эту сцену, но я думаю, я это смогу. С помощью подсказок по прохождению. Так. Так, откройтесь подсказки по прохождению, лол. Так, заложница, конечно же. Нет, заложница, открывайся. Ох. Так, мне нужна другая правда. Ну, блин, я не знаю, но я... Тут, типа, будь честным с девиантом, это, типа, сказать, что у тебя есть оружие. Но, блин, что за пипец? Серьезно? Ну, ладно, я попробую, конечно. Да, сохраняй, я же прохожу схему, давай. Значит, говорить и сказать правду про пистолет. Нет, ну короче, тут вообще такая подсказка, типа, соврите про оружие. Ну, в смысле, скажите правду насчет оружия. Hi, Daniel. My name is Connor. How do you know my name? I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. Да, мне похуй, что он полетирует. Just like you. I know how you're feeling. What difference does it make if you're an android? You're on their side. You can't understand how I'm feeling. Are you armed? No. I don't have a gun.
You're lying! I know you have a gun! I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed. They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. You hear me? Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault. I never wanted this. I love them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Snipers on every roof. Let the hostage go. You have no other choice. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. I don't want to die. Human lives. Nothing can stop them from destroying you now. But taking one more life won't do you any good. I've spent my life taking orders. Now it's my turn to decide. А как он оказался так близко, если я не подходила? Алло. Они на этот вариант съемку не делали? Вот гады. Ну что, я хоть что-то открыла, я не знаю. Насчет чего я сказала правду? Я... Окей, лол. Как завоевать, точнее, как теперь провалиться с завоеванием доверия? В смысле, так, солгать про пистолет. Но насчет чего я сказала правду? Я не вкурила вот в этот момент. А я могу еще раз прямо отсюда начать? Нет, не могу, да? Ладно. Да, мне пофиг на достижения. Как провалить? Как провалить завоевание доверия? Алло. 97, ну заебись. Thank you.
Как провалиться с завоеванием доверия? Мне кажется, в этом подсказчике что-то пошло не так, потому что вроде бы выбирала те варианты, которые мне советовали, но, блядь, я получила не то, что я хотела получить. Что за херня? У меня даже нет варианта поговорить с заложницей. Блять, как? Не было такого. Может, мне тогда... Hi, Daniel! My name is Connor! How do you know my name? I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. Пойду чайник поставлю. Как там? Просто пипец, блин. Чайник есть. Так, что ж такое-то? Так. Вот как провалить завоевание доверия? Отпусти заложницу. You'll shoot me the second she's free. But I'm not that stupid. No, I'm not that stupid. Are you armed? No. Врём. I don't have a gun. You're lying. Да. I know you have a gun. Я тоже это знаю. I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. Ну, ребят, you hear me? Как провалить завоевание доверия-то? Алло. They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their tool. Something to throw away when you're done with. Давайте будем обвинять. Look what you did! You were designed to serve humans, not kill them! What was I designed to do? They're slave, they're toy. Just wanted them to care about me. Получением доверия, типа, что ну, нужно было сейчас проявить симпатию, но я не буду этого делать. I can't stand that noise anymore. Обойдешься. I don't think they'd listen to me. Listen, there are snipers on every roof. Let the hostage go. You have no other choice. I want everyone to leave. And I want a car. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. That's out of the question. You're a machine, you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go. I've spent my life taking all... Секунду. Блин, где эта херня выключается? Он офф.
Все, чай у меня, малиновый торт у меня. Продолжаем. Так, Коннор, сейчас побежим. Коннор, давай на этот раз ее спасем нафиг. Давай! Беги! Ох уж это слоумо! Она тут выглядит вообще настолько неестественно, что просто капец. Марина, скажите мне. Ну нахер эту схему, серьезно, я не знаю, как провалить завоевание его доверия. Насчет чего я ему врала? Ведь нужно выйти на ветку, где я о чем-то ему вру. О чем я вру? Сейчас посмотрим. Ну, Эрили, я не понимаю. I don't understand this. Ох, ну просто пипец, я не знаю, как выйти на эту долбанную ветку. Где вот как раз солгать, и вы завоевали доверие или не завоевали? Не, все нахер. Меня не хватит на третий раз. Надо выбросить этот рукой. Так. Естественно, главное меню. Конечно, главное меню. Так, какая у меня там схема? Еще не пройдена. На 100. А чтобы она прям не особо заморочена. Ой. Жуткая ночь. Уф. Accessing the story chart. Оттенки цвета я полностью зачистила. Новый дом полностью зачистила. Художника полностью зачистила. Напарников тоже. Вот страшную ночь мне для этого нужно переиграть новый дом. И всю вот эту... чтобы у меня открылась страшная ночь с пистолетом. Я ведь правильно это понимаю. Что, типа, это ведет к художнику, ведет к напарникам, ведет к страшной ночи. И вот эта вся фигня. Так, а в сломанном то, что я разве не все открыла? Все открыла, да, хорошо. В допросе. О, вот это интересно. Я тут еще что-то не открыла. Ой, да, ой, это будет трэш. Ой, боже, сколько тут еще не... У меня еще и одна из концовок не открыта. О, шит. Не, ну это понятно. К этой концовке можно спокойненько прийти. Так, выбрать линию поведения. Проверить память, убедить, надавить. А какой еще там вариант, лол? Сдаться или что? А, ну походу реально сдаться. Или что?
Ну, прямо вот от него ведет, типа, Крис вмешался, во что он там, блядь, вмешался. Наверное, сдаться. Надо попробовать сдаться. Давайте попробуем сдаться. Кэш сохраняешь. Что за вопрос? Конечно. Конечно, мы все сохраняем. И едим малиновый тортик. Он классный. Просто... Why'd you kill him? What happened before you took that knife? Серьезно, когда Пейдж добавит возможность проматывать ролики, его игры будут скупаться вообще всеми. Say something, goddammit! Fuck it, I'm out of here. We're wasting our time interrogating a machine. We'll get nothing out of it. You always try roughing up a little. After all. Кстати, у Гэвина тоже ничего так джинсики-то. Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations. Okay, smartass. What should we do then? I could try questioning it. What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours. Братик, если ты меня смотришь, кошки когда-нибудь будут. Так, давайте сдадимся, Коннор. Это самое простое. Да давай сразу к допросу. Чё уж. Будем снижать уровень стресса и сдадимся. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. What's your name? Изучаем английский с Детройтом. Ну, давай утешим его. I know you've been through a lot. But you need to help me understand what happened. Listen. I'm on your side. I want to help you. Именно так. But there's nothing I can do if you won't talk to me. Trust me. I'm here to help you. But you've got to trust me. All I want is to get you out of here. What? What are they gonna do to me? Да ничего с тобой не сделают. Оп. No. I think they just want to understand. They know your master abused you. It wasn't your fault. Why did you tell him you found me? Why couldn't you just have left me there? They were going to find you anyway. I was just faster. If they'd have found you first, you would have been shot on sight. О, вообще самый низкий уровень стресса, который я у него добивала. Then talk to me. I can't.
Моя линия поведения — сдаться. I understand how you felt. You were overcome by anger and frustration. Коннор, давай сдадимся. О, уже 10%. Listen, I'm not judging you. I'm on your side. All I want is. А что ниже 10-то не отпускается? Confess and I'll protect you. I promise I won't let anyone hurt you. Что ниже-то не отпускается? Да, я добилась этого. Уходим. Сдавайся, Коннор. Мне нужно зачистить схему. I'm not getting anywhere. I give up. Уходим, уходим, уходим. Крис, lock it up. Ну пошути, Гэвин, скажи, что я ничего там не делаю. Don't touch me. Ничего себе, аж на 30 футов вырос. Holy shit! Вот это по красоте сейчас было. Так, и, о, да, отлично, отлично. Так. Так. А, то есть можно еще что-то сделать. Еще раз по тому же самому. Так, ну, в принципе, еще раз. А, ну, то есть мне еще два прохождения этой схемы и, типа, все ок, да? О, ну, это я могу. Вот это вот вообще без проблем. No problemo, amigo. Схему мне давай. Ну, в смысле, дерево сюжета, вот эта вся фигня. Accessing the story chart. Да-да-да. Запрос. Ой, еще раз это прослушивать. Ну ладно. То есть там сдаться и напоследок вмешаться. Так что ли? Вау! Еще нужно будет две неудачных попытки считывания памяти сделать. Чтобы засчиталось 100%. Why'd you kill him? What happened before you took that knife? How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away? Say something, goddammit! Fuck it. I'm out of here. We're wasting our time interrogating a machine. We'll get nothing out of it. You could always try roughing it up a little. After all, it's not human. Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk.
Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations. Okay, smartass. What should we do then? I could try questioning it. What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours. У нас здесь Коннор. Да допрашиваемся. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. What's your name? Listen. I know you've been through a lot, but you need to help me understand what happened. Снижаем, Connor. Верь мне. I'm here to help you. But you've got to trust me. All I want is to get you out of here. Listen. I'm on your side. I want to help you. But there's nothing I can do if you won't talk to me. Снижаем уровень стресса. Что ты такой взволнованный, what? Если я его снижаю? Настолько лень вот было для разных вариантов наснимать или что? Конечно, да. Но я скажу тебе неправду. No. I think they just want to understand. They know your master abused you. It wasn't your fault. Откуда вот это abused you? Why did you tell them you found me? Если ты его не исследовал, Коннор, алло. They were going to find you anyway. I was just faster. Нет, серьезно, ниже десяти не опускается или как? Живи. Then talk to me. I can't. Мой выбор сдаться. I understand how you felt. Как ты можешь понимать? Ты же не девиант. No one can blame you for what happened. Listen, I'm not judging you. Я тебя не осуждаю, но считаю тебя убийцей, понимаешь? Confess and I'll promise I won't let anyone hurt you. Я ничего не буду делать. Да, давай. О, тут есть вариант проникнуть в память прям вот. Вот сейчас. Да давай сдадимся, Коннор. Ну что ты? Я хочу раскрыть схему. I give up. Уходим. Chris, lock it up. Так, значит, сначала не вмешиваться, right, а потом вмешаться. Don't touch me. What the fuck are you doing? Ту-дун-тун-тун. А,
блин, вот сейчас надо было, да, вмешаться. Ох, черт. Вот Рилли. Стоп! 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 Так. Надо вмешаться все-таки. Там один вариант. Ну ладно, я попробую. I will try. И он меня кинет куда, если вот прям вот с этого места? На момент, когда он себя застрелил, или на момент, когда Коннор уходит из комнаты? А? А? Ну давайте, давайте. Скажите мне, куда меня выкинет? Турурун, турун, турун, турурун, турун. Турун. А, там не Don't Touch, а Can't Touch It. Турурурун, турун, турун, турурурун, турун, турун. Лол, серьезно? О, класс. Коннор, пошли. Да давай сразу к допросу. А если я просто рандом буду на круг нажимать, что будет? My name is Connor. Или на крестик? What about you? А давайте я просто на крестик буду нажимать. Крестик, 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 что будет? На крестик ведь и сдаться. You're accused of murder. Вот это я зря сделала, да? You know you're not allowed to endanger human life under any circumstances. Do you have anything to say in your defense? Вот это я зря, да? I'm here to help you. But you've got to trust me. Trust. All I want is to get you out of here. Just trust me. If you won't talk, I'm going to have to probe your memory. No! No, please don't do that. Я попробую в следующий раз. What? What are they gonna do to me? They're gonna destroy me, aren't they? They're going to disassemble you to look for problems in your biocomponents. They have no choice if they want to understand what happened. Не ползи выше, не надо. Why did you tell them you found me? Потому что я машина и должен подчиняться. I was programmed to hunt deviants like you. I just accomplished my mission. I don't want to die. Живи. Then talk to me. Ugh. I... Ugh. I can't. I can't. Мой вариант сдаться. Коннор, давай. You're a machine, you were designed to obey, so obey! А, нет! Tell me what happened! Я это зря сделала. Okay then, don't talk. What do I care after all? I mean, I'm not the one accused of murder, right? Confess and I'll protect you. Нет, все-таки не выйдет. Если все время на крест, так я признания от него добьюсь. Нафиг это дерьмо, серьезно. Оказывается, крестика можно добиться от него признания. Я не буду на него тогда нажимать. Ладно, все, нахрен. Ну, я поняла, что делать с этой схемой, но сегодня с меня ее хватит. Все, really. I just can't. Accessing the story chart. Так, допрос, похрен тогда, беглянки. А, там же фигня с пистолетом. Из мертвых я все сделала. В ожидании Хэнка я ведь все сделала. Да. Ту-ту-ту-ту-ту. В бегах.
на парковке прям вообще все. Ух ты. Так, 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 эти варианты. Так. Хорошо. А вот тут вообще что? Что здесь надо сделать Коннором? Лол. Ну понятно, вы успели добраться до забора, вы не успели добраться до забора. Угу. Бежать к тому месту, где их видели в последний раз? Но не добежать, что ли, или что? Кэра с Алисой не добираются до середины? Я ни разу не выбирала вариант. Хэнк приказал Коннору оставаться на месте, и Коннор остался на месте. О-хо, о-хо, о-хо-хо-хо. Вот это я молодец. Вот просто красавица. Так. Коннор разбивает машину. И Кару с Алисой, видимо, тоже. Угу. Очень хорошо. Так, вот это, конечно, весело. Ну ок. Так. Ой, это что? А, это вот как раз тот вариант, когда заночевали в мотеле, но что-то пошло не так, да. В мотеле я ни разу с ними не ночевала, потому что они в первом прохождении у меня погибли. О-хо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 . Так, стоп. То есть и из мотеля он может начать их преследовать. Очень хорошо. Просто замечательно. Так, в пустом доме я что-то не посмотрела. А вариант переодеться почему в двух вариантах? Что там? Вытащить диод и что-то еще можно было сделать? Ральф хочет сесть за стол вместе. Можно отказаться, но в итоге все равно сядешь за стол. Зашибись. Попробовать убедить Ральфа. Так. Допросить андроида из пустого дома. Пуф. Ну вот, наверное, заодно что-то можно прям вообще очень много чего сделать. Так, что можно и попробовать что-то сделать за них. Так. Где волшебные подсказки? Ой, мне как сложно разбирать. Так, ребятушки. Не, Рили, как разобрать-то? Алло! Алло! Так, это я вернусь сюда. Это я вернусь. А, вот, все отлично. Это у нас... Ту-ту-ту. On the run. Это ты? Ой, блин, да, это ты. Нет, не парковка. Thank you.
Ну шо, понеслись, Кара. Хаешь, сохраняю, шо вы. Let's go. Раскрытие схем такая жесткая задача, конечно. Просто пипец. У меня кончился чай, но остался торт. Вот как? Как? Я большую кружку чая налила. Ой. Так, здесь мне советуют сходить на кухню и своровать деньги у Ральфа. Гениально, учитывая, что Ральфу как бы деньги-то и не нужны. И он потому что как бы в магазин не может зайти, потому что все поймут, что это долбанный андроид бродячий. Тот самый девиант, блин. И он вообще с людьми же не хочет общаться, то есть нафига ему деньги, объясните мне. Слишком много вопросов без ответов. Вот самое нужное место, где поговорить по телефону, это вот рядом с заброшкой. Да поднимай свою жопу механическую. Пошли на кухню. Кара. Let's go to the kitchen. Что у нас здесь есть, интересно? Вау. А тут прям много чего интересного. И вариант положить обратно. Зашибись. Гениально. А на R9 ты не можешь посмотреть? О, можешь. R9. А что такое R9? Этого никто не знает. Возможно, это первый Android. А может быть и нет. Ох ты, блин. Денюжки. Добери, Кара. Добери. Он типа заметит, что ли? Он их пересчитывает или что? Часы. Давай их тоже заберем. Зачем андроиду часы? Он же там сверяется. Там, не знаю, синхронизируется или что. А птица-то тут при чем? Ну, давай птичку потрогаем. Что с ней? Так. Ну, пошли, уйдем. Что здесь еще есть? Ну, на R9 я посмотрела. Больше ты тут ни на что не хочешь посмотреть, Кара? На эту R9 мы уже смотрели. Чё тут? Тут же вроде что-то было. Нет, всё? Ну, пошли тогда с кухни выйдем. Всё, схемка. Чё мы сделали? Какое утро на парковке? О, во, все, я молодец. Могу подниматься наверх и похер на Алису. То есть мне нужен пистолет, чтобы вот эту херню... Ах, вон оно что. А я поняла, да. А я не буду переодеваться. И что тогда будет?
Я просто тупо не пойду переодеваться и все. Кар, пошли. Где там Алиска-то? А, я все еще на кухне или что, или где я? Нет, я там, где должна быть. Так, журнал я не буду читать. На Алису я не буду смотреть. Костер я не буду разжигать. Ну нафиг мне это не сдалось. В смысле я должна бросить дрова? Вы офигели? Во-во, все, замечательно. Да в смысле? Ну что ж за трэш-то такой, ну ребятушки. Почему, не бросив дрова, я не могу пойти заняться внешностью? Как же так? Топ-топ-топ-топ. Все, теперь можно уйти. О, L1. А что это мне даст? Алло. Это над Алиской, что ли, что-то висит или что? А, да. Ну все, да, все. Кар, пошли наверх. Переодевать я тебя, конечно, не буду. Но подстригу, это да. Блин, на пистолет, оказывается, столько всего завязано. Так. Стричься там, а вот надо найти другую одежду. А здесь что? Что это за, это что за дверь на улицу, которая не открывается? Что за фигня? Кар, пошли. Так. Вот этот шкафчик, сейчас мы найдем. А, ну то есть можно диод не вытаскивать или... Ну там же типа нужно что-то найти, одежду было написано. Да ведь? Да, блин, а если я не хочу стричь ей волосы, пускай остается такой. Кар, пошли. А я не хочу стричь волосы. Не, я не буду стричь волосы, но в прошлый раз я что-то не сделала тут. И что, я ничего не могу тут сделать? Я ничего не могу сделать, пока не подстригусь? Что за логика, алло? Как так-то? Как это работает? Почему я ничего не могу, пока не подстригусь? У людей же так не работает. Ты можешь ходить не стриженная, но при этом что-то делать. Ну, L1. Скучно. А теперь я могу посмотреть после того, как подстриглась. А что делать-то? Опа. В смысле, еще раз посмотреть, а что? А уйти-то можно теперь? Ну, пошли, уйдем.
Ну уходим, что тебе опять текстуры мешают или что, Кара? О, Коннор приехал. Лол, я не успела сделать ничего. По схеме. Серьезно? Я так долго это все делала, что меня автоматом перекинуло... А, не, норм. Оказывается. Так, ну тут я поняла. Тут какая-то фигня с пистолетом. И сейчас надо отказаться сесть за стол с Ральфом. Okay, well, let me know if they turn anything up. Он же заржавеет под водой, отпустите его. Took the first bus that came along and stayed at the end of the line. Its decision wasn't planned. It was driven by fear. Androids don't feel fear. Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions. All right, well, that still doesn't tell us where it went. It didn't have a plan, and it had nowhere to go. Maybe it didn't go far. Maybe. Ralph found this to feed the little girl. It's good for her. A present. To make up for past misunderstandings. Ralph will cook. We will do just like humans do. Humans like burnt meat. Come. Come and sit down. That's very kind of you, Ralph. But we have to go. Go? No, you will go once the little girl is eaten. We will eat together, just like a family. The father, the mother, and the little girl. That cousin. No, Ralph. We're leaving now. Come on, Alice. The little girl's going nowhere. Humans don't eat that, Ralph. Wrong! Humans eat dead animals, I know that! You're not going to hurt her, are you? We're friends. У нее какой-то вариант еще закрыт. А, это, наверное, как раз с пистолетом, то есть, типа, ну-ка, отошел! Что-то такое. He just wants her to eat. That's all. Не, Риви, нужен пистолет. Okay. Чтобы сказать ему, ну-ка, отошел. А то сейчас бошку we'll... прострелю и вот что-то together. Такое. Like a family. Да? Да? Попробовать убедить что? That's better. В чем убедить? Ralph went to a lot of trouble to find something for the little girl to eat. Еще раз сказать ему, что он мудак и люди такое не едят. Succulent, you'll see. Succulent. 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 Father, mother, little girl. Please, Kara. I don't want to eat that. What did she say? She said she doesn't want to eat it. Well, maybe it's not good enough. Maybe she's used to better things. But Ralph did this for her, so she's going to eat! Ах, ха-ха-ха-ха. Go ahead. Eat.
I saw the body upstairs. You killed that human, didn't you? No. No, he was like that when Ralph found him. You killed that man, Ralph. There's no point in lying. You hate humans, but you're just like them. You're a murderer. Ralph didn't mean any harm. What? No. It's just that Ralph can't control his anger. When his anger comes, Ralph doesn't know what he's doing. He becomes stupid. Full of hatred. Ralph is sorry. He just wanted to be your friend. Then let us go. Отпусти. Anybody home? О, Коннор пришел. There's blue blood on the fence. I know another android was here. Мне надо идти, да? Ну что ж ты будешь делать-то? Что я там за Коннора не делала? Уже. Обсудить труп или не обсуждать труп? Замечательно. Так. Коннор рассматривает пустой дом. Войти в пустой дом. Допросить андроида из пустого дома. Блять, а как еще его можно допросить? Объясните мне. А, все, я поняла. Ок. Ок. Так, я не поняла, что там еще-то есть. О-хо-хо-хо. То есть вариант сейчас раскрыть вот эту фигню, делать ее. Но Рири без пистолета прям вообще ничего не сделаешь. Просто чума. Без пистолета столько пропадает возможностей. Коннор, пошли. Может убить Кару с Алисой. Коннор, давай. Оп, оп. А вот Кара ночью ломилась, не могла в дверь войти. Он ее запирает, что ли, или что? I'm looking for an AX-400. Have you seen it? А смотреть ты его не можешь? О, можешь. Вау, фу-фу. В смысле следы горения?
А что еще? Глаз, лоб, что? А, все? Мне ничего даже не надо сделать? Are there any other androids here? Other androids? No. Ralph is alone. There's blue blood on the fence. I know another android was here. Ralph scratched himself coming through. That's Ralph's blood. Is anyone upstairs? No. Nobody. Don't be afraid. I'm not gonna hurt you. Да ладно, давай заставим Кару умереть. Пошли, Коннор. Кара, вылезай, я знаю, что ты здесь. Run quick, Kara! Connor, what's going on? It's here! Call it in! Which way did it go? That way. They're headed for the train station. Чё ж ты за ней не побежал? Да, Коннор, да беги ж ты, хватит в текстурах застревать, да, беги, беги. They're over there. О, я опять успела к забору, хотя он уже застревал в текстурах. Кара, Коннор. Кара! Коннор! Кара! Don't shoot! We need it alive! Это как это Мока, сукуне. Мока, сукуне. Кара умирает. А Коннор на этот раз послушает центра. Oh, fuck! That's insane! Нет, я не буду нажимать. Я не буду нажимать, вы чё, я столько старалась в прошлый раз. Не, нифига. Watch out, Kara! Минус Кара. А, то есть тут даже не спросили, типа, можно я побегу за ними? Очень смешно, да. Какая прелесть. Так, то есть тот вариант, что Хэнку опять надоел, и он такой: Коннор, да ты задолбал, пошли отсюда. Это утро в мотеле. Так, ну рили, я с пистолетом столько упущено возможностей раскрытия схемы, просто пипец. Текс. Ой, вот это точно нет. Конечно, я не буду эту фигню опять смотреть. Это просто мрак. Надо еще какую-нибудь схемку чуть-чуть приоткрыть. Ну вот какую?
Accessing the story chart. Кстати, вот насколько я открыла эту схему-то теперь? Ну, хоть что-то. Рилли, а зачем она деньги украла? Она потом ими как-то воспользуется или что, или как? А вот это, главное, не контрольная точка. А вот это контрольная точка. Как-то, почему, why, I don't know. А, ну, в принципе, все три концовки хоть открыто, ну, хоть что-то. Он точно нет. Гнездо вроде бы полностью открыто, у меня нет. Нет? Да вы что? А, вариант, вы не догоняете Руперта. А, ну давайте, это быстренько можно сделать. Конечно, сохраняй. Вариант с не догоняете Руперта, это, конечно, сильно. И это я могу. Грузись быстрее. А, в смысле, а у меня все подсказано, да? Мне нужно только посмотреть наверх. God damn fucking pigeons! What are you waiting for? Chase it! Можно вот тут пробежать? О, класс. Воу. Никогда тут не бегала. Воу. Ой, иди. Ой, Коннор пройдет. А где он? А ты сам на него навигируешься или что? А, чего? Что? Что ты встал, ты даже не будешь смотреть? Where to go? А я без понятия, серьезно. Oh, shit. Не, я shit, знаю, fuck, куда надо бежать. Но как так можно было упустить-то? Sorry, doesn't matter. We know what it looks like. It won't get far. Come on, let's get out of here. Seen enough vegetables for one day. That shouldn't have happened. I wasn't programmed to fail. Oh, well, you fucked up, Connor. Welcome to the club. Хватит злорадничать. Злорадствовать. Очень хорошо. Все, все сто? Скажите, что да. О, да. Так, какую еще главу можно по-быстренькому зачистить?
Ой, не, не то. А, ну это понятно, что у меня она на 100. Кэш, подтверждаем. Ох, давайте быстрее. Accessing the story chart. Златка. Что там со Златка? Ой, ну... Ну, вот это вообще ни разу не быстро. Другой контрольной точки нет. Что ж за отстой-то? Что-то сложно, я не буду сегодня. Тут слишком много всякой фигни. Так, русская рулетка. С Хэнком тут что? Мне даже не выводит, что с Хэнком. Войти в дом, успокоиться. Вот тут держаться дружественно, но я просто не знаю как. Вот тут мне, надеюсь, и поможет эта херня с подсказками по прохождению глав. Где там Russian Roulette? Вот. А вот оно. Так. Ну тут типа... Чего? Нужно разбудить Хэнка. Эту часть истории невозможно пропустить. После того, как загоните Хэнка в ванную, выберите рационально. Ну ок, я попробую. Но, по-моему, я и в прошлый раз рациональный подход использовал, и мне ни разу не сказали, что это дружественно, блин. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, как больно. Ногу свело.
Ну, короче, ни разу это не дружественно. Там рационально какая-то вообще прям истерика у Конора. И не очень это к Хэнку. Да пошли вломимся в окно и все. Я знаю, как это работает. Топ-топ-топ. Давай, вломимся в окно. Обломимся в окно. Привет, Хэнк. Лейтенант Андерсон! Ну же! Ну же! Easy, Sumo. I'm your friend. See? I know your name. I'm here to save your owner. Lieutenant. Lieutenant. Wake up, Lieutenant. It's me, Connor. I'm going to sober you up for your own safety. Hey! I have to warn you. Leave me alone, you fucking android. Get the fuck out of my house. I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation. We get the fuck out of here. Сейчас опять будет застревание в текстурах. Attack! О, не, я смогла пройти. Fuck, I think I'm gonna be sick. Oh, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere. Рационально. What the hell are you doing? Это типа дружественно. I don't want a bath. Thank you. Sorry, Lieutenant. It's for your own good. Ой, блин. What the fuck are you doing here? A homicide was reported 43 minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home. Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. Can't you just leave me alone? Unfortunately, I cannot. I've been programmed to investigate this case, and I can't do it without you. I don't give a shit about your goddamn case. Lieutenant, you're not yourself. You should... Beat it, you hear me? Get the hell out of here! Или я никогда не говорила рационально. I understand. Это прикол, конечно, будет. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us. You know, probably wouldn't do me. Really? И вот, ну, вроде как... Да, ура! Серьезно? Any harm to get some air. There's some clothes in the bedroom there. I'll go get them. What do you want to wear? Whatever. Dun, dun, dun.
all right, Lieutenant? Yeah. Wonderful. Just give me 5 minutes, okay? Sure. Давай не будем узнавать о Хэнке, просто собачку погладим и домой. She demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region immediately. The Kremlin has yet to respond, but this is clearly a new escalation in the conflict. Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer every day. Что, можно больше ничего не делать? А что там у него? Ноут включен. Да? Это ноут такой тип? Прикольно, прикольно. А что там? А, мусорка. А там что? Что за коробка, что ли, или что? А как свет включить? Можно тут включить свет? Мне темно. Ну, то есть вот он входит. Ну вот я вижу выключатель. Как нажать? Алло. Дайте мне нажать выключатель. То есть он входит такой домой, сразу такой попадает в гостиную. Здесь типа рабочее там место, там сразу проход на кухню. А тут типа все для собаки. Лол. Типа вот кухонный гарнитур. Микроволновочка. Так. Ну, в принципе, ничего так. А вот там дверь куда? На улицу тоже? Слишком много дверей на улицу. Что за фигня? Или куда ведет эта дверь? А, или в гараж, наверное, да? В гараж там и... Ну, там логично, потому что с той стороны там машина у него припаркована. О, у него прям парадный костюм. Да, вот, припаркована машина, короче. Там получается проход прямо отсюда в гараж. Ну и в спальне большой шкаф. А для чего у него здесь костюм парадный? Висит прям с галстучком совсем. Be a good dog, Sumo. I won't be long. Так, ну да, еще какую-нибудь простенькую схемку чуть-чуть раскрыть, и на этом все. Что, Хлоя, тебе не нравится? Что я тупо схему зачищаю? А, вот запчасти. Ну, наверное, просто пипец. Ох, да, я чувствую, просто пипец. Так, вот это все норм. А, я не выбрала вариант. Напасть, схватить андроида и спрятаться. И там был вариант просто спрятаться.
Ну, можно, конечно, вот эту линию, потому что вот тут слишком много всего. А, и это ведет к... То есть вот этот итог ведет вот к этому варианту. Возвращение на Иерихон. Нет, ну вот, если судить по линиям, то вот у меня раскрыто вот это вот синее, что типа на-на-на-на-на-на-на. Сработала сигнализация, бежать к ограде, возвращение на Иерихон. Но почему привело, как отряд не справился с заданием, я не вкурила. Ну ок. Так, ну тут у меня, в принципе, все уже... Подход весь вот этот вот пройден. Да, сохраняем. И выбрать вариант, который я еще не выбирала, четвертый. Quick, open the other crates and fill your bags. Take as much as you can. Ай, блин! Ухо! Trespassing on private property. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security. John! God damn machine! Не нападать, не хватать андроида и не убегать. Значит, вариант спрятаться, да. Убить охранника, убежать, схватить и спрятаться, и просто спрятаться. What the hell are you doing? I told you to wait for me. There are four androids hiding behind these crates. What are you waiting for? Hit the fucking alarm! Over the fence, quick! You are committing a class 3 offense. This infraction is being reported to the police. Stay where you are. И что, отряд не справился с заданием, да, опять? We took what we could, but we had to run before we could fill our bags. There won't be enough to save everyone. We risked our lives. And for what? Ахахахаха. Чтобы я раскрыла схему чуть-чуть побольше. Маркус, толкни речь, чтобы все успокоились. Yes. И we took a risk. Я попробую еще, наверное, раз. And yes, we failed. Пройти. But at least we tried. Of course, it would have been easier for us to sit around and wait for something to happen. Because in Jericho, you're free, right? Free to do what? To die in silence, praying that no human finds us? Free to hope that one day they'll let us be who we are? I don't want that kind of freedom. I'm not gonna beg for my right to smile, or to love, or to stand tall. There's something inside me that knows I am more than what they say. That knows that I am alive. No one's gonna take that from me anymore.
Our days of slavery are over. Да-да, именно Whatever так. the humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we will take from them. Because we are people. We are alive. And from this moment, we are free! Да-да. Accessing the story chart. Quick, open the other crates and fill your bags. Take as much as you can. Ну, пропустите. Ну, пропустите. Ну, чё вы? Пропустите, вот. Trespassing on private property. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security. John! God damn machine! Where is it this time? John! I need your help. John! You are. What the hell are you doing? I was inspecting the platform. Everything is in order. Good. Then I'm going back to the control station. I'm soaked. Take the drone to maintenance and make a report. Understood. Let's finish up and get out of here. Try to find some blue blood. We still don't have enough. Маркус, давай пробудим их.
Say you want to be free. You could join us. Музыка в Максе вообще просто жесть. Вообще ни в каком виде не нравится. Все, уходим. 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 That's all we can carry. Let's go. Take me with you. He's on their side. We can't trust him. He took a risk for us. We can't just leave him here. We can't bring him back with us. It's too dangerous. They come with us. I know where you can find more spare parts. What do you mean? The trucks. They're full of bio components. They run on autopilot, but they can be driven manually with a key. Where is this key? Down there, in the control station. There are two human guards. We'll have to get the key without being noticed. This is suicide, Marcus. Our bags are full. We got what we came for. Let's go before they catch us. This is a truck full of spare parts. There'd be enough for all of us. We can't pass this up. And if we get killed, our people will have nothing. We can't take that chance. It's too risky. It's not worth the risk. We have what we need. We can go over the fence. It's the quickest way out. Okay, then. Let's go. Ну, наконец-то, хоть другая концовка, лол. We have blue blood and biocomponents. There will be enough for everyone. We couldn't have done it without Marcus. I came to Jericho because here androids are free. Но оказалось, что это не так. Free to live in the dark, hoping that no one finds us. Free to die in silence, waiting for a change that's never gonna come. But I don't want that freedom. And I'm not gonna beg for the right to smile, or love, or stand tall. I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say. Маркус, заканчивай. I am alive. Ладно, ещё какую-нибудь быстренькую. And they're not gonna take that from me anymore. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive. We are free. Ну что, турбутаки все равно не выглядят, будто набиты биокомпонентами и голубой кровью. Да, остальное все слишком долго и слишком много раз перепроходить. Пусти, значит, тут еще можно напасть на охранника. И да, основное мне там осталось именно разбираться с охранниками. Окей. Так. Тут-то у меня все.
Еще тут не все. Как так? А, вот. Не найти андроида-свидетеля, то есть, да? И еще... Не найти девианта. И проиграть в схватке. Но это слишком долго. Слишком долго. Попроще схема у меня какая-нибудь еще осталась, которую можно быстренько зачистить и потом идти спать. Хоть что-нибудь. Accessing the story chart. Пиратская бухта. 100%. Мост. 94%. Так, что еще тут не было? А, выдать страх, страх не выдавать страх. Ну давайте попробуем. Хэнк достал пистолет, не выдавать страх. Да, здесь красиво. Nice view, huh? I used to come here a lot before. It's late. Maybe you should go home. I'm not tired. Guess neither are you. You should stop drinking, Lieutenant. It could have serious consequences for your health. That's the idea. We're not making any progress on this investigation. The Deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times. In different places? Well, there must be some link. It could be a hardware problem. Maybe a defective biocomponent? Well, I don't know much about biocomponents, but... but that's not the fucking reason. You seem preoccupied, Lieutenant. Is it... something to do with what happened back at the Eden Club? I wish we had found that girl that killed that guy. Maybe she had a reason. Maybe she was just defending herself. It didn't want anything, Lieutenant. It was a deviant, that's all there is to it. What about you, Connor? You look human, you sound human, but what are you really? I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Your partner,
Your buddy to drink with? Or just a machine? Designed to accomplish a task? Nothing else matters to you but your goddamn investigation, huh? No doubts. No mistakes. No weaknesses. Human being just like me. Only perfect. I'm sorry, but I don't see what you're getting at. But are you afraid to die, Connor? Why would I be afraid? What'll happen if I pull this trigger? Nothing? Секунду, Хэнк, я проверю, что у меня по схеме все норм. Да! Продолжаем. Oblivion? Android Heaven? Nothing. There would be nothing. Where are you going? Get drunker. I need to think. Все больше и больше глав под 100%. Так, надо чекнуть, что у меня там еще осталось после моста. Ну так-то, конечно, еще дофигища проходить. Давай, грузись. Грузись, я чекну схему и пойду спать. Accessing the story chart. Заложницу. Новый дом, чтобы найти пушку. Страшную ночь. Допрос еще надо перепройти. Беглянок. В бегах. Ох. Златка, запчасти, клуб рай. Вот башню у меня там просто, наверное, дохренища всего нужно еще сделать. А, нет, всего лишь чуть-чуть? А что мне там осталось? А что мне там осталось? Так-так-так. Так-так-так. А, Саймона повредили, не пытаться спасать Саймона. Или не спасти Саймона. И итог один, что он труп. Ага. Эге. Ну тут что? Два прохождения получается. Нужно этой главы с контрольной точки. Какая тут самая ближняя? Вот с этой? Ладно. Вне закона, что у меня осталось? Ой, тут что-то много. Тут-то у меня что не открыто. А? Эй. Броситься на девианта. Не добраться, да, до Саймона. Броситься и не бросаться. И его тогда мочат. Вот девиант убивает полицейского в главе заложница из главы заложницы. Ребята, как так можно было налажать в перевозе? Алло!
допросить андроидов, не найти девианта. То есть можно не найти. Броситься на девианта, достать пистолет и ничего не делать, да? Ну что тут дофигища будет прохождений. Так. Вот почему ночной поезд? Если никто ни на какой поезд не садится, блин. А, я вот тут с Адамом так и не поговорила. Что-то не отсылала куда-то еще. Адам запаниковал и сдал нас или что? Поговорить с полицейским. Вот что еще можно тут, блин, с ним сделать? Вот вы обманули, и вы не обманули полицейского, это я поняла. Но что-то тут тоже будет очень много прохождений. Capital Park. А что с ним? Прыгнуть на дрон и не уничтожить дрон, это понятно. Вот что тут еще был за вариант? Я не знаю, видела реально только два. Убежать, изобразить поцелуй или что сделать? Протаранить витрину. За вами не погналась полиция. А, то есть она могла погнаться. А, я поняла. Да, я поняла. Произнести речь. О, вот тут прям я много чего не сделала. Вы ясно донесли послание. Ну, то есть, если оставить 50 на 50, то будет как бы неясно. Класс, класс. То есть, тут как бы тоже встреча с Кански у меня не на 100 разве? Уху. Уху-ху. Ну да, у меня не было такого, чтобы вот Коннор оставался все время живым, и при этом Маркус убивал человеков. Спросить про вирус, спросить про Иерихон, и осталось что-то еще. Я даже не знаю. Марш свободы, там что? Оф, оф. Спросить Норта о прошлом, не спрашивать Норта о прошлом. Хорошо, это понятно. Тут все. Начать шествие. Добраться до площади. Так, атаковать, проиграть. И... А, ну тут просто я кучу концовок, оказывается, не открыла. То есть, на самом-то деле, мне осталось только атаковать и проиграть, но при этом должны быть всякие разные условия. Хо-хо-хо. Хорошо. Ну, в смысле, плохо, но ок. А, вот тут вообще пипец. Вот тут-то вообще пипец. То есть вам известно местонахождение Иерихона. Можно что-то сделать и отправиться на Иерихон или что? Прибыл Перкинс, я не успела ничего сделать, и Коннора вывели. Угу. Хэнк помогает, Хэнк ушел. Хэнк еще может что-то сделать? Делать от Гэвина спокойно. А, то есть там еще какой-то есть вариант, который ведет к тому, что Гэвин что-то заподозрил. Ох, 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 как же тут много-то всего. И у меня не было варианта, когда я побеждаю Гэвина. Ой, вот дальше начинается просто беда.
Вот последние схемы я вообще не представляю. У меня тут вообще... Что? То есть еще двух каких-то андроидов я должна заметить. Вас остановила Люся. Угу. Ай, блин, нет! А? Нет! Нет! Вас остановила Люся, и что? Вот тут вообще непонятно. Остаться машиной. Стань девиантом. Предупредить Маркуса, предупредить Норт. Это я так понимаю, да? И там припугнуть Маркуса, припугнуть Норт. Поговорить с Маркусом, поговорить с Норт. И, короче, вот такая вот фигня. Если я остаюсь машиной на Иерихона паре, Маркус бросается на Конора. Маркус убивает Конора или что? Что там еще может быть? Преследовать Маркуса? Не преследовать Маркуса? Вас остановил солдат. Ох. Ох. А вот здесь-то что? Куда выйти? Ой, о, господи, ох. Зря я решила еще снизу. О, за кару что-то побольше. А, ну тут должен Лютер умереть. Встретиться с Маркусом или встретиться с Норт, это понятно. Держаться отстраненно, и Алиса такая, ну и иди ты нафиг, Кара. О боже, ох, мне уже плохо. А если Саймон мертв, то поговорить с Джошем и Норт. Да. Как тут сложно. Ох, как тут много всего. Даже не хочу смотреть. Вот ночь души там вроде попроще как-то. За Маркуса у меня что еще? А, я что-то в доме не посмотрела. Это беда. Открыться Карлу или не открываться Карлу? Что? Вот тут еще что-то не открыто. Пощадить Коннора, убить Коннора, это понятно. Еще что-то, что приведет к революции. А, я забыла, что надо еще за Коннора посмотреть. А? Что? А вот это-то что? Лол! Вот тут-то что делать? Что это? И причем... А? А? Что это? Ой, это... Вот... Просто пипец. Три последние главы. Просто ад. Я не знаю, сколько лет их проходить.
То есть если бы... А, ну в смысле, а стрелять-то можно было, да? То есть я полюбался, потому что приду к вокзалу. Хорошо. Да, я что-то очень мало здесь сделала. На берегу реки еще что-то можно было сотворить. Ох, ох. Ой, о, божечки мои. У меня просто других вариантов даже не появилось, лол. Вот на пункте спастись бегством, потому что пришел Маркус и всех победил. Ох ты ж. О. Вы не спасли Саймона. Значит, можно его спасти. Какая шпилька. Божечки мои. Как... Ох, ох, боже. Это просто трэш. А, то есть мирно только Маркус может. Угу. Можно не говорить с Перкинсом. Хорошо. Спасти андроидов можно и не спасать андроидов. Вообще замечательно. В общем, это такой пипец. Я просто не представляю, когда затащу на 100% все. Ладно, на этом... Вот на этом все, лол.